но иногда у него свистит фляга. А что это значит? Как будто в голове обезьянка бьет вот так тарелками. Ну, как можно сравнивать битье тарелками и свистит фляга? Это флягу, если так... Там звук такой... Это фляга свистит или твой рот тарелками это... охуительный? Я говорю, свистит фляга или твой рот? Мой рот не свистит. Не свистит? У меня нет щербинки. Твой рот свистит. Трахнул вы ее. Член бы вырвал, да? Так бы все.